Приветосики всем. Всем здоровья, мира и бабоська. Ты, Килка, с нами. Анекдот. Мужчина приходит к врачу и говорит: доктор, вы знаете, у меня проблема. Я храплю. Вы что, жене мешаете спать? Нет. Соседи жалуются? Да нет, не жалуются. Так а в чем причина? Да меня 5-й раз с работы выгоняют. Всем не болейте, не ссоритесь.